стучит, гремит, на пороге стоит, стучит. Девятка кубков, карта исполнения желания, карта счастья, радости. У каждого желание свое, даже докладывать не буду. Гремит. Четверка мечей, карта аскезы. Давайте посмотрим. Карта такого, знаете, более духовного подхода к какой-то ситуации. По двойке мечей вы считаете здесь, ну, лучше закрыть глаза на какие-то обстоятельства и не выносить все это в ссору. А что все? Давайте посмотрим. Семерка кубков. Здесь какие-то планы, на которые вы рассчитывали, но, скорее всего, либо человек и по работе, и в личной жизни здесь не оправдал ваших надежд. Что будет все-таки по итогу? Двойка пентаклей и семерка мечей. Ну, вот здесь карты советуют, знаете как? Ну, действительно, включить мудреца, немного хитрости и суметь договориться. И на пороге стоит король мечей. Давайте посмотрим, что это за король мечей. Четверка жезлов и паж жезлов. Здесь может быть, кстати, ваш бывший заявиться. Вот это приглашение как вариант погулять с ребенком, побыть с ним вдвоем. Ну, может быть, с вами здесь какой-то праздник семейный, может быть. Ну, человек питает, между прочим, к вам до сих пор еще чувства. Вот здесь и благодарность как вариант за то, что у вас дети. Ну и здесь человек хотел бы начать отношения с нуля. Карта Мага будет прикладывать усилия. Очень тяжело и сложно, особенно после всех перипетий в ваших отношениях. Но тем не менее здесь сможете договориться.